Ассоциации Украины. У меня есть предложение избрать первым вице-президентом Ассоциации налогоплательщиков Украины Матичка Василия Александровича. Матичек Василий Александрович находился среди тех, кто готовил в далеком 1998 году первый съезд нашей организации. Ему, как никому другому, известны проблемы как налогоплательщиков, так и руководителей территориальных отделений ассоциации, поскольку Василий Александрович на протяжении ряда лет возглавлял отделение ассоциации ивано Франковской области. Выполняя обязанности генерального директора, генеральной дирекции ассоциации проявил себя умелым руководителем, обладающим высокими организаторскими способностями. Стремление Василия Александровича достичь поставленных целей. Довести любое дело или мероприятие до совершенства приводит к желаемым результатам. Высокая взыскательность и принципиальность сочетается в нем с умением разделить и понять чужие проблемы, что не могло не сказать позитивно на формирование команды единомышленников не только среди коллектива генеральной дирекции, но и среди актива нашей организации. Сегодняшняя трансформация ассоциации в влиятельную и авторитетную организацию во многом заслуга первого вице-президента Василия Александра Александровича Матейчика. Общественная и трудовая деятельность Василия Александровича отмечена орденом за заслуги третьей степени. Есть у делегатов другие предложения по кандидатуре? Предлагаю подвести черту под списком кандидатур для избрания первого вице-президента. Нет возражений? Ставлю на голосование. Кто за, кто против, кто воздержался. Решение принято. віце Віцепрезидентів Асоціації платників податків України. Слово для внесення пропозицій щодо кількості віце-президентів та кандидатур для обрання віце-президентом асоціації дається віце президенту Асоціації Арбузовій Валентині Іванів. Будь ласка. Шановні делегати. Президент Асоціації. следующие кандидатуры вице-президентов: Калетник Игорь Григорьевич, избран народным депутатом Украины, большой профессионал таможенного дела, прошел путь до главы государственной таможенной службы Украины. Во время его руководства между Ассоциацией и Гос службой подписан меморандум о сотрудничестве, реализация которого продолжается по настоящее время. Игорь Григорьевич является кандидатом юридических наук, заслуженным юристом Украины. Карелий Александр Николаевич находится в нашей организации со дня ее создания. Имеет большой опыт государственной службы успешно использует его в должности вице-президента Ассоциации. Александр Николаевич пользуется большим авторитетом и уважением среди активов ассоциации, высокая ответственность, требовательность, системность работы, те черты Александра Николаевича, которые помогают нам получить высокие результаты. Мазарак Владимир Петрович возглавляет первую и одну из крупнейших областных организаций ассоциации – Одесскую. Его большой опыт работы в налоговых органах государства помогает эффективно выполнять обязанности вице-президента ассоциации. Владимир Петрович – упорный, добросовестный человек, который пользуется непререкаемым авторитетом среди членов ассоциации. Мастеренко Виталий Степанович – настоящий руководитель, преданный делу, которым занимается. Эффективность его работы ярко продемонстрирована на примере территориального отделения в Киеве, которое за короткое время вышло в лидеры. Опыт работы на руководящих должностях, личный авторитет способствует повышению влияния и авторитета всей ассоциации, заслуженный машиностроитель Украины. Просолов Игорь Николаевич, народный депутат Украины, председатель Совета Национального банка Украины, экономист, имеющий большой опыт работы руководителя крупного бизнеса. Уверена, что этот опыт будет способствовать укреплению наших контактов и взаимодействию с крупными налогоплательщиками. Награжден орденом за заслуги третьей степени. Шлопак Александр Витальевич, государственный деятель, деятель, эффективный менеджер, профессиональный экономист. Сам факт его работы в ассоциации в качестве вице-президента значительно прибавил в нашей организации. Очень ответственно и полезно работал как член правления ассоциации на порученном участке работы. Его большой опыт государственного управления помогает ассоциации быть профессиональным экспертом не только в нашей стране, но и в отношении с иностранными партнерами. С Александром Витальевичем очень приятно работать, еще и благодаря его высоким человеческим качествам, награжден государственными наградами. Кому тыник Виталий Юрьевич, народный депутат Украины, нескольких созывов, возглавляя профильный комитет Украинского парламента, существенно способствовал тесному сотрудничеству Ассоциации комитета, что стало результатом внесения изменений в налоговый кодекс в пользу налогоплательщиков. Неоднократно принимал участие в мероприятиях Ассоциации, где мы узнали его как ответственного, открытого к общению человека. Его опыт может существенно помочь Ассоциации решать проблемы налогоплательщиков, награжден высокими государственными наградами. Дякую вам, Антина Іванівна. Шановні делегати з'їзду. Президент Асоціації внесла пропозицію обрати сім віце-президентів. Відповідно до статуту Асоціації пропоную затвердити кількісний склад віцепрезидентів Асоціації. Ставлю на голосування пропозиції обрати сім віце-президентів Асоціації. Хто за? Хто проти? Утримався прийнято одноголосно. Президент запропонувала обрати віце-президента: Калітніка Ігоря Григоровича, Кареріна, Олександра Миколайовича, Мазарака Володимира Петровича, Майстренка Віталія Степановича, Прасовова Ігоря Миколайовича, Шлапака Олександра Віталійовича, Хомотинніка Віталія Юрійовича. Є пропозиція підвести риску під списком запропонованих кандидатур. Немає заперечень. Підводимо. Хто за? Прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Чи є необхідність обговорення, чи є запитання до названих кандидатур? Немає. Якщо немає. Таким чином пропонується обрати віце-президентами Калєтніка Ігоря Григоровича, Кареліна Олександра Миколайовича, Мазарака Володимира Петровича, Майстренка Віталія Степановича, Прасолова Ігоря Миколайовича, Шлапака Олександра Віталійовича і Віталія Юрійовича. Дану пропозицію ставлю на голосування. Хто за? Делегату, який утримався, рішення прийнято. Обріх обраних віце-президентів запрошую до столу президента. Шановні делегати, переходимо до обрання членів ради асоціації.